привет, ребята. Я вышла на улицу, а у нас погода кошмар. О, ветер какой. Хочу посмотреть, что у меня там в тепличке творится, как мой там укропчик вспомнила после морозов. Сейчас посмотрим вместе с вами, что там. Ой, кошмар, сдувает. Уже снег растаял. Сейчас зайдем в тепличку мою. Ой! О, здесь тепленько. Посмотрим, что тут с укропом моим. О, смотрите, как подрос. Растешь, да. На улице декабрь. О, завивает, шумит. Ну, расти. Сколько, интересно, градусов у нас здесь? 10-15 градусов в теплице. Да. Закроем. Да, конечно. Зима опять закончилась. А чуть-чуть снега осталось. И цветочки еще цветут. Ой, так хочется быстрее домой. В доме тепленько. Ладненько. Пошли быстренько домой. Наверное, Тимофей пришел. Что-то где-то. Ой, идет. Здравствуйте. Здрасте. Ты вернулся? Ага, грязный чуть-чуть. Чего? Потому что по болоту ходили. Ужас. Дороги такие. Ну что, кушать хочешь? Да. Наливаю, доедаем борщец. Ага. Ясно, мы уже его 3 дня едим. Вдвоем осилить не можем. Сейчас покормим Тимофея. Тимофей, и будем канализацию качать, да? Ага. И пойдем поработаем. Ладненько, будем кушать. О, какой у нас агрегат. Тимоха уже приступает к работе, да, Тимофей? Ага. Подсоединил шланги. Еще ж их надо вывести. Ладненько, будем работать сейчас. Ветер у нас так и не проходит. Все, работаем. Вот. Идет по шлангу водичка. Аж туда далеко. Все туда впитает. Тимофей прыгает по заборам. Ура! Сейчас мы выкачаем. Будет красота. У меня помощник Тимофей. Хозяин остался. Маме помогает. Что б я без него делала? Все, качаем. То мы справились на улице. Сейчас поставила водичку на лапшу. Будем варить лапшу. Вспомнила про свои котлетки. Сейчас в морозиловку положу в пакетик. Уберу. Вот такие у нас на сегодня дела. Котел уже дотапливается. Еще хочу показать, что мы сегодня с Тимофеем делали. Сейчас. Вот. Нашли вот такой рисунок от торта. Вот такой. Когда подтапливала котел, в бумагах в мусоре было. Лежала в макулатуре нашей. И говорит: Тимофей, помнишь, мама, мы как-то рисовали раньше? Я говорю: ну да, давай сейчас нарисуем. Взяла обои. Во, ролька обоев. И мы вот решили порисовать. Плохо видно. Оттеняет. О, что у нас получается. Ужас, как плохо видно. Вот начало есть. И вот это. Будем вечерком с Тимохой рисовать, да, Тимофей? Да. У нас получилось. Сейчас вот растапливаю масло. Опа! Красота!
Вот, помешаем в масле. С котлеткой, которую я вчера жарила. Приправки чуть добавим. И будет у нас с Тимофеем такой ужин. Вот огурчики еще у нас есть. И называется «Приятного аппетита» нам и вам, кто кушает. Ну все, на этом я буду заканчивать свой ролик. Всего-всего вам хорошего, здоровья, удачи, успехов в делах. Ну, что еще сказать? Всем пока-пока. Подписываемся, не забываем ставить лайки. Пока. До встречи.